Всемирный день воды или Всемирный день водных ресурсов. Впервые мысль о назначении такого праздника была озвучена на конференции ООН, посвященной охране окружающей среды в 1992 году. С 1993 года по решению Генассамблеи ООН официально на всей планете стали праздновать Всемирный день воды. На территории Российской Федерации он проводится с 1995 года под девизом «Вода – это жизнь». Вода – чудесный дар природный, живой, текущий, свободный. Картины нашей жизни красят в своих трех важных ипостасях. То ручейком, то речка вьется, то из стакана на землю льется, то застывает тонкой льдинкой, красиво названа снежинкой, то обретает легкость пара, была и вдруг ее не стало. Она плывет над облаками, поит снегами и дождями, и разрушает, и наносит, и так заботы нашей просит.